Привет! Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Сергей. Сегодня я буду говорить о том, смог ли я достигнуть те цели, которые я поставил себе в начале года. Если вы не смотрели это видео, вы можете посмотреть его вот здесь. Посмотрим, сколько всего я все-таки смог осуществить, а сколько я не смог. Но прежде чем начнем, конечно, хочу напомнить, скоро Новый год. И это значит, что я тоже даю вам новогоднюю скидку в 26%, потому что 2026 год. Эта скидка будет работать на мой Patreon, также на мои курсы, как обычно, но плюс я добавляю эту скидку для тех, кто хочет стать моим студентом. Так что, друзья, если вы еще ни разу не были моим студентом, если вы хотите попробовать, посмотреть, как это заниматься с Сергеем, то для вашего первого пакета вы можете получить эту скидку. Главное, выбирайте этот промокод и переходите по ссылке в описании. Ну все, больше без предисловий, поехали! Первая вещь, точнее, первая цель, которую я себе ставил, это покупка машины. К сожалению, я не смог достичь этой цели. Да, не смог. И в этом году мне только удалось купить пылесос. Да, робот-пылесос. Ну, с другой стороны, если подумать, у меня нет машины для передвижения, но у меня есть машина для уборки. И мы очень его любим, его зовут Зозо. Кошки его не очень любят, собака тоже, но я думаю, что они к этому привыкнут. Другая цель, которую я себе ставил в начале этого года, была переезд в Далат. И я это сделал. Я очень рад, что я смог переехать в этот прекрасный город. Он очень красивый. Здесь отличная природа, много гор, много деревьев, много леса, прохлада. И я говорил об этом уже несколько раз в моих подкастах. Я говорил в подкасте про переезд, вот этот подкаст, а также у меня был подкаст, в котором я делал, так сказать, я смотрел, как я чувствую себя здесь после 3 месяцев, и если мои ожидания оправдались. Поэтому, если вы хотите больше узнать об этом, то можете послушать эти подкасты в тех платформах, где обычно люди слушают подкасты, как Apple Podcast или Spotify. Там я все еще называюсь In Russian From Afar. Вот, можете поискать. Следующая цель, которую я себе ставил, это прочтение книги Гарри Поттера на вьетнамском. К сожалению, я не смог достигнуть этой цели. Однако, вместо Гарри Поттера я читал другую книгу на вьетнамском, которая называется по-русски «4 урока Ляо Фаня». Это такое, я бы сказал, такой буддистский, конфуцианский философский труд, который очень сильно помогает нам в нашей ежедневной жизни. Вот. И я об этом тоже записал подкаст, который называется «Как изменить судьбу», потому что именно об этом говорится в этой книге. Другая цель была получение комфортного уровня в турецком. И тоже я не смог этого достичь. Я вообще перестал изучать почти все языки, кроме вьетнамского. Возможно, вы знаете, что раньше я изучал турецкий, шведский, польский, немецкий, но сейчас я только занимаюсь вьетнамским. Я понял, что для меня, если я не могу посвятить достаточно времени для одного языка, то у меня начинается очень сильный стресс, очень сильная тревога. И поэтому я решил, что лучше пока сосредоточиться на одном языке. А другая вещь – это, конечно, забота о здоровье. Я хотел заботиться о здоровье, и давайте посмотрим, в каких аспектах. Да? Во-первых, я хотел заниматься спортом, я хотел питаться здоровой едой, я хотел, чтобы мое ментальное здоровье тоже было в порядке, мое сердце, да, и также нужно было следить за тем, чтобы у меня были все витамины. Что я могу сказать?
Да, я действительно занимался много спортом, я очень часто хожу в горы, хожу в спортзал, вот, поэтому физическое здоровье мое в целом в порядке, хоть я и набрал немного, пару килограммов, но это возможно потому, что я не всегда ел здоровую еду. Да, в этом году я, конечно, я думаю, ел чуть-чуть меньше здоровой еды, потому что я больше работал и часто готовит мама моей жены. Она готовит очень вкусную еду, но не всегда очень полезную. Она часто жарит, и, ну, вы знаете, там есть масло, и поэтому я полнел. Но я немного поправился, но ничего страшного. Уверен, что это можно будет потом исправить. Кроме того, если говорить о ментальном здоровье, то оно, знаете, и с одной стороны стало лучше, с другой стороны тоже есть трудности. Во-первых, я начал вести дневник, да, я веду дневник уже почти, сколько, 10 месяцев или 9 месяцев, я думаю, да. И это очень здорово, когда я каждый день могу записывать о том, что я делал, и, так сказать, оценивать свои действия, поэтому я думаю, что мне это очень сильно помогает. Я поговорю еще о ментальном здоровье больше сегодня. А также, если говорить о витаминах, то да, я пил все необходимые витамины и старался, чтобы моя диета была сбалансированная. Кроме того, я хотел уменьшить время пользования телефоном. В прошлом году в среднем я пользовался телефоном, было, так сказать, экранное время у моего телефона примерно 5-6 часов. В этом году мне удалось сократить это время до 2-3 часов в день. Я считаю, что это большой прогресс. Конечно, в идеале нужно еще меньше, но пока так. Я хотел работать над стрессоустойчивостью, так сказать, чтобы в стрессовые моменты я не пытался как-то, не знаю, убегать от стресса или не пытался заедать стресс едой. И в целом у меня это стало неплохо получаться, но я не ходил к психотерапевту, я все делал сам, вот именно через написание, ведение дневника, да, а также через чтение философских книг. Это помогает мне, так сказать, находиться в своей тарелке. Но такой самый быстрый, простой способ избавиться от стресса и от тревоги для меня лично это просмотр хорошего стендап-комика, а также это питье чая. То есть, когда я смотрю стендап, я пью чай, и через 20-30 минут обычно я расслабляюсь. Также у меня была другая цель, это делать больше коллабораций с другими ютуберами, и у меня в этом, в принципе, неплохо получилось. Я сделал классное интервью с Дашей на подкасте, а также у меня было несколько видео с Инной и подкаст с Инной, и у меня было недавно интервью с Ирой. Вот, так что, друзья, если вы хотите послушать, посмотреть эти коллаборации, то обязательно это делайте. Вот, и в следующем году будет еще больше, обещаю. Также у меня была цель, это слушать вас, дорогие подписчики, дорогие зрители, и пытаться помогать вам, так сказать, создавать тот контент, который вам нравится. Я думаю, что в целом у меня это неплохо получается. Я делал разные опросы и смотрел, что нравится моим зрителям, и я думаю, что я делаю тот контент, который нравится людям. Скажите, правда или нет, или вам хочется больше какого-то контента, напишите об этом в комментариях. Ну вот и все, дорогие друзья. Надеюсь, вам понравилось сегодняшнее видео. Скажите, а вы смогли выполнить свои новогодние обещания? Будьте честны, напишите об этом в комментариях. И еще раз отдельное спасибо всем моим патронам на Патреоне, особенно таким как Джоэл, Джефф, Джош, Лиз, Андрея, Майкл, Брюс Ли, а также Холли. Спасибо вам, друзья. Сейчас я даю все транскрипции для всех эпизодов бесплатно, но если вы все же хотите поддержать мой канал, стать частью нашей закрытой группы, где можете разговаривать со мной каждый день, то переходите по ссылочке, пожалуйста. Желаю всего хорошего, с наступающим и пока-пока!